Не покажи меня мне документ свой, который ты имеешь право снимать меня. Ну, моему право сгидно закону. Згідно з закону маємо право фіксувати правопорушення. Наразі ви порушили те, що не надали чек на продукцію, а документація є? Я Немає. Два одні, я працюю. На даний момент ми знаходимося на виноваті по адресі, без закликалися де ми заходили вже три рази, це вже на четвертий раз, і досі тут не з'явилися документи, не відповідні норми, за котрими навалька може працювати. Також хочемо зауважити, що вони взагалі нічого не намагаються зробити. На даний момент ми викликали представника цієї розловають патруль поліції, котрий буде записувати, з'ясовувати факт про опорушення. Я тебе серйозно, я тебе Час розібр... Я, розібр... розібр... я, розібр... я, розібр... розібр... я фиксую... Час ми викликаємо поліцію і будемо задавати питання. Викликайте, викликайте. На яких правах ви мене? Сейчас снимал. права. Не Все. А ребята, давайте полицию, а? мы ожидаем. 23. Вы хотите, чтобы СБУ сейчас приехала? и ты что-то как Да, конечно, да, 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 чтобы приехала СБУ. Да. Вы знаете, еще Вы знание закона не освобождает. Вы, вы следовательно. Ребята, да. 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 а не, не надо да. этих да. да. а Давайте вам разговаривать Вы вот... Здравствуйте. Вы, как представитель закона, можно вам у меня имеет да, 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 право снимать. Есть? Конечно, да, а да, я кто жилец. для него? Не для да, да. да. надо улыбаться, да. ребята. Вам ответил да. представитель да. правоохранительных да. органов. Да. А есть документы у вас какие-то? Вам оставляли хозяева? Никто ничего. Я третий раз. Я какие-то на стажировке. Никто ничего мне не нужен. А мы, вы кто? Мы товари, я хозяйка. Это вы. вы хозяйка? Да. да. А документы где все? Да нет, нет, нет. с собой. Надо я Угу. Кто с кожей Принесу все вам поеду, дома все документы, так, привезу. А ваши документы? Да. Можно паспорт? В смысле? Ну ваши документы поставить, паспорт хотя бы. Ну у меня же не с собой а, документы, а я принесу, что в вам надо. Продажа алкогольный напой без кассового аппарата, без лицензии, без... Катал, без Наші активісти відвідують дану наливайку четвертий раз. На жаль, слідчий заборонив вести відеозйомку під час слідчих дій. Але було вилучено 4 літри алкоголю. Через два тижні ми відвідали її в ну, ну, п'яты. І досі нічого не змінилося. Говорили, що і Взагалі ваша хазяйка казала, що вона закриє цей чудовий заклад, але ну, трохи що то нерухоне. Будемо чекати. По поддержке было... Она на камеру. Да, зафиксировано. Вон есть люди там. Вроде. Кто хозяин? Кто заметил? Уборщики по барабану. То есть давайте, кто-то из вас везет документы, что вы арендовали до первого числа. И ждем хозяина, пока будет хозяин. Потому что, ну, вы сейчас воруете. <решили> как это не воруете? Вы воруете. <решили> ну, давай спросим, кто им продавал. Так, Денис, значит, так как мы мало власть на моей, на моей продавщице, получать из противопои без да Не мое право. Здравствуйте. Ну, що ви, на день, що ви? Я на місці. Добрий день. Це ж не було. На а, що, а, не можна, да. щоб віддохнули трохи. Я поняв. Каже, що торгуєте ви. Та торгую я це, бачите. Десь належний документ. Нема. Немає, так? Да? Нема. Признаєтесь? Признаюсь. Я, я, я. Ну що тоді? А чого це ви оце так? Оце ж так. Оце ж так. Це, це ж вже перший раз. Я не перший раз, я теж роблю від сайнзі, щоб А Сегодня продаем, его закроют. А, а что это за цирк опять первый раз устраивает? Да я, ва да я тут, да не иду. Да вы только что уходите, что это надо? Я тут, но я ухожу. Я, так, вы, все. Приеду, я здесь. Приеду здесь. А Давайте сделаем так. Здесь а это вон территория да вашего заведения. Да я ж никуда не иду, я говорю. Мы на территории вашего заведения ждем. Что вы завидуете? Я же не еще раз. Пожалуйста. Я вам говорю, честно. Не, послушай, никто никого не Вот уберите камеру на секунду. Камеру убери. Какое Убери ты нахер, право? Товарищ так полицейский, можно за Так, а никто никому не грубит, никто, препятствует, никто препятствует, никому не грубит. Да покажи меня мне снимать. документ свой, который ты имеешь право снимать меня. Что это? 34 статья Конституции. Да ты, блядь, 307. это знаешь, кому ее представить? Не надо, да не надо. Ты, Снимай. я частное лицо, Снимай. ты не имеешь Снимай. права, я на улице Снимай. стою. Ну, ну да. Я тебе да? ее сейчас в бочко засуну. Придурок, Убери нахер свою камеру! Романский мисс, вообще они ну Тут дети ходят, он Так занял... он не имеет права 307 снимать! 307 статья как, какой он имеет? Надо открывать Какая статья? статья. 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 статья? Во-первых, прежде чем снимать, а мне школе, должны были предоставиться ходят. кто это? может Где он... это так сказано? Где? Шерсть. Вы мне будете рассказывать? Вы мне, будете рассказывать. вы мне, говорю, будете рассказывать? Да. Честно скажу, я на вас не Слушайте. Вы с людина. Вы не снимать. Нет, я, я, я о, ну, Это самое, что вы за рулем. Причина? Подождите, что вы Подожди. Причина, общественное, да? общественное да? место. Да? Подожди. Общественное причина? место, Общественное место. Как это без причины? Это я должен ходить в полицию снимать или что? полиции я гласную. Сколько вот так законов. А а Снимаю, деревья, пускай. Пускай Он деревья пока и снимает. На горку снимает. Все нормально, вы можем снимать. Мы знаем это. Две 20... статьи 20 про это заворач. говорит. Конституция Украины 34-я. Ты, а читал? ты 30. 30. Да, читал? Не ты, а вы. Хорошо выехать. Ты имеешь право на вот эту съемку? Я не должен получать право на съемку в общественном месте. Не должен. Да что ты говоришь? Конституция Украины. Открыть речь, что статью, чтобы Открой Может, себе, прозрел? почитай сначала. Может, это прозреет. В смысле статьи книжки? Вот 1 сентября вот, 2014 год. Вот. Не устраивает? А, а она будет. в 16 году поменялась. А что вы следите, да? А поправки? А а а чем? Чем? поправки? Покажите что мне измен... поправки. Что изменено? 34 Покажите Конкретно. мне поправки. Поправки покажите. Изменилось, что каждый имеет право вольно собирать, сберегать, использовать, поширить информацию. Не, ну Написано, подождите, вам, покажите 30 мне, 30? я хочу почитать эту 34-ю книжку. Вам читают 34-ю. Можно, пожалуйста? Ну, не, ну как я. читать, хотя же не заберут Конечно, не заберут, никто не сомневается. Хорошо, так, давай. Ну что, добрый концерт да. вычеркнули, мирным шляхом. Вроде бы, да. Пока. Все, давай то будем... Ладно. Возьми. Расходы и из работы. Доставать? Да, доставать. я бутылки пока не доставлю. Я бы фотографировал, если бы не кто я. Езжай, ты раз нарвёшься, родной. Я вам не родной. Ого.